Крымско-татарские журналисты просят информационной поддержки украинских и зарубежных коллег. Об этом они заявили на пресс-конференции ко Дню крымско-татарской журналистики, который состоится 10 апреля. Также в этот день вышел первый номер газеты «Тарджиман», выдающегося крымско-татарского просветителя Исмаила Гаспринского. Журналисты просят коллег как можно больше говорить о ситуации в Крыму, ведь после оккупации с полуострова были вынуждены уехать около 10 местных СМИ. В Крыму День крымско-татарской журналистики в последний раз отмечали 2 года назад. 10 квітня в Криму вже не є святковою датою, коли журналісти могли згадати про Тарджиман, згадати про діяльність великого просвітника Гаспринського, покласти квіти до його пам'ятника, адже це може бути кваліфіковано як мітинг, якщо більше 3 людей збираються разом десь там на вулицях Сімферополя умовно, то ФСБ може це сприйняти як несанкціонований мітинг і арештувати тих людей. Тож сьогодні ця дата, яка символізує інформаційне гетто в Криму. Началось с того, что с приходом России, установления российской власти, оккупации Крыма, установили переходной период до 1 апреля. Все СМИ должны были перейти перерегистрацию, но как мы знаем, что все лояльные СМИ к нынешней действующей власти прошли перерегистрацию, такие как телеканал АТР, Карам Хаберлер, Агент Лига, Авдет и другие газеты. Не только крымско-татарские, но и украинские издания перерегистрацию пройти не смогли. Скажу за телеканал АТР, который 4 или 5 раз подавал документы в Роскомнадзор, но телеканалу по надуманным причинам всегда отказывали. 2 апреля оккупационная власть, был такой Госкомнадз, и сейчас он существует, объявляет о том, что на территории Крыма нужно создать независимое крымско-татарское СМИ. Они назвали его общественным крымско-татарским телеканалом, потом его назвали Миллетом. Получается, что этот канал работает. Конечно, такое грубое слово, но идет татарский мордобой, можно сказать, что именно руками же крымско-татарских журналистов издеваются, унижают наших же сограждан, крымских татар. Накануне крымско-татарские журналисты записали видеообращение к своим коллегам. Видеоролики на 2 языках – крымско-татарском и украинском. Журналисты, которые после оккупации оставили Крым и работают сейчас в Киеве, проводят параллель между закрытием газеты «Тарджиман» большевиками в 1918 году и ситуацией с крымско-татарскими СМИ после аннексии Крыма. Бүгінгі күнде Меджлистің Авдет Нишри, Крым-Татар Крым газетасы ишгальчи үкіметін басқысы алтында болуналар. Сьогодні в умовах російської анексії Криму дата 10 квітня набула особливого значення для кримсько-татарських журналістів. Адже їм довелося пережити те, що пережила незалежна кримська журналістика майже 100 років тому – тотальну розправу над інакомисленням та цензуру.